Наприклад, тим, що це головні, головні зимівлі е, е, охоронюваних всій Європі тижанів, наприклад, ви ти знаєте, ти, е, крім того що там Старісу Косту і так далі. Тобто, як вирішиться це завдання? І друге питання, яке поставлять теж ж саме люди? Як ви будете гарантувати, що ваш такий гарний проєкт, да, от, як би, вирішення саме рекреаційних позавдання, він не перетворюється в поступову пролазячу закудову, да? там був об'єкт, який ми підібрамо. Що це буде за об'єкт? Можна Ну, постійно? Звісно, під час роботи опрацьовуються всі матеріали, в тому числі, наприклад, матеріали з кажуть, фотозімаються третього року, які робили ще в Німці. Під час окупації в місті Києва було видно прекрасно, що ці прекрасні території ну, явно стали гарніше тим, що вони заросли, бо вони були просто відкритими, травичкою засіяними територією, ніяких дерев взагалі не цих більшості своїй не було, крім дірів. Тому ми, звісно, враховуємо те, як вони заростають. І те, що від цього є певний позитив, і деякі дерева навіть стоять ну, прекрасним там, ну, скажімо прекрасно, території. А так, прекрасно цієї. А також з'являються сухосторія. Ми з ним будемо теж боротися, розуміємо, що це. Серйозна робота, і так само з кажанами, якось на теж я думаю в процесі роботи рішення знаємо. Але я б хотів би, щоб ви зрозуміли, що не тільки природоохоронний статус і має ну, завдання при охороні виставляється перед цією територією чи рекреаційні. Є великий перелік комплекс завдань, які впроваджений цим проекту має вирішувати. І саме, саме надіючись на співпрацю з експертною радою, ми віримо, що це і стане це конструктивні пропозиції такої роботи, стане тим. Інструментом, який буде запобігати, тому що буде деструктивним ініціативам, які можуть з'являтися. Ми ж для цього, в принципі, ми вас і запросили, щоб ви давали конструктивні. Я вас, тут, можливо, навязав, зараз вас буде можливість аналізу перебувати зараз, якщо можна. Ви давайте свої конкретні пропозиції, які ви хотіли, щоб виховали роботи. Ми будемо їх враховувати, будемо їх виписувати, видати режим охорони і так далі, От, ну, якихось охоронних охоронних режимів. Це і є на меті цієї роботи. Ми за результатами роботи маємо підготувати належність. Пакет, в тому числі під акції, ми маємо зрозуміти, що робота на такій території без підтримки на державному рівні бути не можуть. Я вважаю, що не сьогодні, завтра, після завтра, це йде не тільки до постановки на міністрів, а й буде окремий закон про цю територію. Я хочу вам нагадати приклад, ну, скажімо, який в тому числі враховується під час такої деякі, якщо ви, мабуть, ви були в Вашингтоні, там часто возять людей, які борються за екологію, і там є так званий ну, національний мол, де. Якщо ви знаєте, білий ну, біли людина, так і Амірал, Джеферсона, і, там Капітолій і так далі. І в Сполучені Штати, вони навколо цієї території розміли масштабну роботу, всі найкращі музеї, всі найкращі бібліотеки, бібліотека Конгресу теж там знаходиться. Там, університет, Все найкраще, що потрібно було б долучити і показувати людям, ми зібрали в одному місці. На коли цього звернули величезну роботу, розкорення найкращих маршрутів туристичних. І кожних дітей з усієї країни звозять і показують це місце, щоб вони вивчали, ну, що не патріотично виховуватися. Ми б хотіли, щоб у нас була така територія, де можна було б показати причини, чому ми маємо бути гордими за те, що ми українці. Тому, звісно, що хочеться мати підтримку, ну, спершуся все на самих початкових стадіях і виписати саме так цю роботу, щоб вона була на користь нам всім. І щоб ні в кого не сталося можливим прийти і сказати, що хочу тут побудувати висотку. Ми цього й хочемо. Ви давайте пропозиції, тільки не Налог ви не через хочете, смеси, конструктивно. Але вибачте, конструктивна. Інших завдань національного парку, крім рекреаційної, про немає, немає, згідно чином законодавством. Те, що ви говорите про ну, Вашингтон, напевно, ви маєте на увазі National Memorial. Memorial да? <зважаю> <зважаю> ну, National Memorial. Ви маєте на увазі ще один одного. <зважаю> да. Але не National Park, да? так? Тобто, на національних парках Сполучених Штатів є теж два завдання. І одне з цих завдань обмежити рекреацію так, щоб вона не наносила шкоди на кожному середовищу. Ви прекрасно знаєте, зараз національні парки США зменшують ліміти на відвідуваність своїх територій. Тому що, що рекреація знищується. Не што... не што... не, не ви просто не што... не, не ви ж таки речі.

Когда... Я хотел Я, я... я получил большое профессиональное и человеческое удовольствие, прослушав все эти материалы. Я понимаю, что надо было с Сергеем Анатольевичем идти и куда но мне жалко, что он был... а? не успел. Я... Нет, я ему сам говорил, чтобы он уже уходил. Но вот вы рассказывали, что у вас в начале маршрута будет место для выдатных девочек. Мне кажется, что Сергей Анатольевич уже заслужил, что жизнь жизни мы там поставили какой-то монумент, и вот все вы авторы тоже, безусловно, заслуживаете, что там были. Потому что помимо, ну так сказать, утилитарного значения этого проекта, мне кажется, это важно как новый подход вообще к планированию территории, к разработке генерального плана. Когда он не занимается тем, что посчитали, сколько нужно домов, общественных туалетов, детских садов, разместили и успокоились. А вот такой подход, человеческий подход, современный подход, ландшафтный подход, это то, что нужно. Большое вам за это спасибо. В отношении вот того спора, что тут идет, Понимаете, мне кажется, что вот Сергей Анатольевич, насколько я помню, об этом говорил, что вся эта территория должна быть каким-то административным образованием, что нельзя, чтобы у каждого из семи районов был кусочек этого. Поэтому в конечном счете это должно быть выделено в самостоятельную структуру. А внутри этой структуры может быть и национальный природный парк, и еще какие-то территории. А дальше то, что в законе. В законе же написано, что на основе федерального плана и на основе этого проекта устанавливается режим использования территории. И это как местный закон, и тогда все эти вопросы решаются и так далее. Что, мне кажется, стоило это сделать? Понимаете, надо, мне кажется, определить место вот этой стратегической инициативе в реализации миссии города потому что вы в какой-то мере рассматриваете точечно, вот вы взяли эту территорию, вы ее решаете да. а вот есть миссия города есть видение его ну, стратегического будущего так вот как играет вот это в какой мере вы реализуете И если посмотреть на все эти восемь стратегических инициатив то вы одна из них но вы увязаны с другими то есть системность должна быть проявлена и вы. в этом же э, ключе Понимаете, мне кажется, что стоило бы определить потребности, что вот это потребности Киева, Киева в широком плане, в рекреации, в туризме, во всех других функциях, которые здесь решаются, вот такие-то. И вы на себя берете вот такую-то часть, исходя из множества факторов, которые вам понятны они распределяются, вот это идет на зону, это идет туда, сюда, пятое, десятое, но тогда это делается более обоснованно, почему так, а почему не иначе. Мне кажется, что это должно быть очень четко определено адресность этого проекта. То есть здесь должны быть завязаны взаимоотношения между властью, бизнесом и гражданским обществом. И особенно бизнес, потому что он должен реализовывать. И мне кажется, недостаток состава экспертного совета, что там нет представителей бизнеса. Они там будут с самого начала. Потому что им это реализовывать. Их надо слушать. Их надо убеждать. Если у вас нет, ну, кому обратиться, я могу посоветовать. Есть такой э, топ-клуб, который объединяет бизнес, бизнесменов вот, второго эшелона там вот в основном молодые ребята, вот такие, как вы, ну, может, чуть старше, но которые обладают уже капиталом, которые, который интересны такие проблемы, и их надо привлекать. То же самое в отношении гражданского общества. Я понял Сергея Анатольевича, что некоторые коллеги не захотели участвовать. вот есть клуб десяти. Туда входит Далая, туда входит Скоротовский, туда входит Малахов. И люди вот такого коллега. Вот можно было бы связаться с ними. Я им рассказывал о проблемах Киева, они с большим интересом все это слушали. Если их привлечь, это ну, леги легитимизирует, общественно легитимизирует эту работу, и это будет со всех точек зрения интересе. Если говорить это в этом ключе, вот то, что вы рассказывали, как в Берлине школьники, это делается у нас. Вот мне приходилось участвовать в работах, которые ведут иностранные консультанты по разработке стратегии развития городов или регионов Украины. У них в структуре их работы есть, они дают задание школьникам, как вы видите будущее своего города. И на, э, школьники первого класса рисуют, школьники более старших пишут. Это же легко сделать, и это будет со всех точек зрения интересно, полезно и всякое такое. Мне кажется дальше, что вы абсолютно правы, что это проект общенационального масштаба. И этому сразу нужно придать соответствующую. Я уже много лет выступаю за то, что, по примеру, развитых стран у нас должна быть создана такая межправительственная структура, которая возглавляется премьером в Штатах это президент возглавляет, которая занимается межведомственной увязкой вопросов использования территории, планировки территории, охраны среды. Вот это мог, это не получается. Вот на уровне города ну, не получается. Но, ну, да, нет, но, понимаете, разумеется. вот здесь это стоило. Вы уже выходите на соответствующий уровень, то должна быть межминистерская команда во главе с которая отвечает за реализацию этого дела, и тогда все будет да, Хорошо. То есть можно считать вашей глава, как рекомендация по этой концепции, предложить формат ее внедрения да. в виде создания общества. Да. Да? И последнее, что я хотел сказать. Мне кажется, что одной из функций нашего совета должна быть функция адвоката будущего. Потому что здесь уже задействовано. И дальше будут задействованы очень много... Я хочу, чтобы они меня слушала. Ань, Здесь будет задействовано очень много, много различных структур. И у каждого есть свои интересы. И вот нужно добиться того, чтобы был кто-то, который выступает вот этим адвокатом будущего, который предостерегает вот, принятие решений, которые имеют только сегодняшний, 7 эффект. И вот, э, вот эта балансировка, понимаете, вот это видение вот этого шага, вот, в той большой перспективе, что он не навредит вот тому. Вот это мы должны были тоже взять на себя в процессе сопровождения реализации этого проекта. И еще раз вам большое спасибо. Всего вам. На ваши, на ваши слова могу вот только несколько вещей сказать. Основная работа получила все Поэтому если кто-то действительно хочет поучаствовать вот, в этом проекте, вот вы предложили там участие специалистов топ-10 клуба, да, мы могли бы ну, попытаться сейчас инициировать в свой процесс формирования вот этой экспертной группы для того, чтобы наилучшим образом его внедрить. И вот сзади вас сидит такая хрупкая девушка Юлия Гава, которая на карандашке записывала то, каким образом нужно вовлекать все городские ресурсы, потому что это наши советники Александра Павловича, который... межведомственное приобщение да, всех возможных участников, потому что мы, мы сделали как можно лучше. Это сложно, знаете, вот у нас такая центробежное все время движение у всех, но все-таки есть вокруг чего интегрироваться, поэтому мы хотим объединяться. В отношении территории, вы действительно правильно сказали, мы понимаем, что эта территория, она абсолютно уникальна, и она, ну, она действительно вычленяется вот в этот один проект, и, и она уже несет в себе ту идеологическую миссию города, и она полноценная, и сформированным мы это понимаем. Поэтому, ну, то есть мы хотели бы еще ну, там, или в этом либо убедиться, либо как-то доработать, но это возможно. В отношении всей территории, безусловно, мы должны разрешить учебные задачи, чтобы 300 тысяч человек на ну, не за город уезжали, а оставались где-то здесь у нас в городе. Мы это понимаем.